Приветствую! Сегодня хочу показать, как вязать салфетку из джута. В той же технике вы можете вязать круглый ковер любого размера. Начнем. Мы будем вязать салфетку, и для работы нам понадобятся ножницы, маркер, крючок 6 мм основной и 4 мм, чтобы прятать нити, можно любой другой меньше. Джутовый шпагат у меня трехниточный. Как понять? Можно раскрутить немножко, и видно, что тут 3 нити. Я буду брать 2 нити сбоку и с середины. Для салфетки это достаточно. Если будет ковер, то 3 нити берем. У меня трехниточный шпагат. Вы можете взять двухниточный шпагат. Также вяжем в 2 нити. Если это салфетка, если ковер, то берем 3 нити, чтобы был потолще. Делаем кольцо амигуруми. Накручиваем на руку нити, перекрещиваем и вставляем крючок под колечко. Вытягиваем основную нить, получилась такая петелька. Фиксируем 2 пальцами и вытягиваем основную нить через петельку. Так должно быть закреплено. Делаем еще 2 воздушные петли. Далее нам нужно набрать 12 столбиков с накидом. Делаем накид, вставляем крючок в кольцо, вытягиваем основную нить. У нас получилось 3 петельки. Протягиваем сквозь первые 2 основную нить и через 2 еще оставшиеся. Первый столбик с накидом готов. Далее делаем еще 11. Хвостик тоже обвязываем, не оставляем его. Считаем не столбики, а сверху косички. Первая, вторая, третья. То есть сделали 3 столбика, нам еще нужно сделать 9. И продолжаем набирать. Можно немножко подтягивать, чтобы хвостик не убежал. Мы его тоже провязываем. Обязательно 2 нити захватываем. Хвостик подтягиваем. Считаем, сколько уже есть. 9. Еще 3 штуки у меня осталось. Все, 12 доделываем. И теперь вытягиваем хвостик максимально, чтобы дырочка была совсем маленькая. Есть первый столбик, который мы провязали воздушными петлями. У него есть арка сверху, да, которая косичка была. Нам нужно будет туда вставлять, но сначала мы должны сделать переход на второй ряд плавный. Делаем столбик с накидом, но вставляем крючок между 2 столбиками. А хвостик мы тоже провязываем, укладываем его вдоль вязания и закрепляем столбиком с накидом. Хвостик подтягиваем, его сразу прячем, чтобы потом не прятать крючком. Так сделали мы переход плавный. И теперь уже будем вставлять в арки столбиков первого ряда. Провязываем первый столбик с накидом. И в ту же арку, хвостик подтягиваем, в ту же арку вставляем
крючок и провязываем столбик с накидом второй. По правилу круга нам необходимо увеличить количество столбиков во втором ряду в 2 раза, поэтому мы в каждую петлю провязываем по 2 столбика с накидом. Здесь мы уже провязали 2 столбика с накидом в первую петлю. Далее в следующую петлю тоже провязываем 2 столбика. Хвостик тоже прячем еще, провязываем и подтягиваем периодически его. Если вам неудобно находить начало ряда, то можете использовать маркер. Фиксируем его в начале ряда и вяжем уже до него. Хвостик можно еще провязать пару столбиков и обрезать. Сильно не заужайте первую петлю, чтобы потом не было тяжело вам. Больше вытягивайте. Провязали вот вместе с хвостиком несколько столбиков, и можно его обрезать, либо полностью довязать с ним. Дальше продолжаем. Каждую петлю провязываем по 2 столбика до маркера. До начала следующего ряда. Довязываем до конца ряда. Здесь видно, что был переход. Убираем маркер. И можно провязать еще столбик. Следующую петлю провязываем 2 столбика. Третий ряд мы чередуем одиночную петлю и двойные. То есть делаем прибавку через одну петлю. Был один столбик, до этого 2. 2 видно, это как бы галочка. Выглядит как галочка. Как провязали, можете сразу отметить маркером начало ряда. Вяжем через одну, 2 петли провязали двойную, теперь одиночную. Следующую петлю двойную. И так продолжаем чередовать до конца ряда.
Довязываем до конца ряда. Убираем маркер. Так, теперь смотрим. У нас вот двойной столбик был. Это галочка, видно ее. И следующий был одиночный, потом опять двойной и так далее. Над вот этим одиночным нам нужно сделать двойной столбик. Прибавку нужно сделать, да? Провязываем. Двойной столбик. И начинаем 4-й ряд, поэтому добавляем маркер. Теперь 4-й ряд. Мы до этого делали прибавки через один столбик одиночный. Теперь будем делать прибавки через 2 одиночных столбика. При этом вот двойной у нас столбик есть в 3-м ряду. Мы старайтесь на ним делать одиночные столбики, чтобы не было прибавок друг над другом. Если делать прибавки друг над другом, то будет многоугольник, а не круг ровный. Поэтому сейчас мы над двойным столбиком вяжем одиночные столбики. Далее двойной опять и одиночные 2. Так продолжаем дальше вязать, чередуя прибавки через и двойные столбики. Одиночные столбики. 2 было, теперь двойной столбик, прибавку делаем. Двойной. Вот над галочкой у нас одиночные стоят. И продолжаем так чередовать. Так, довязали до конца ряда и убираем маркер. Теперь смотрим, что там внизу у нас было. Одиночный, одиночный и двойной столбик. Теперь 5-й ряд будем чередовать не через 2 одиночных столбика, а через 3 одиночных. Также стараемся не делать прибавки над прибавками. То есть вот делаем, например, над одиночным столбиком прибавку. Далее 3 одиночных и дальше прибавка, двойной столбик. Так, продолжаем. Здесь одиночный столбик. Добавляем маркер от начала 5-го ряда. Либо можете смотреть, если маркера нету, то на начало ряда ориентироваться 2-го. Провязываем здесь одиночный столбик. И вот перед двойным столбиком можно сделать тоже двойной над одиночным столбиком. Двойной провязали и так провязали и делаем 3 одиночных столбика. Будем чередовать их. Первую петлю не затягиваем аккуратно. И здесь провязываем двойной столбик. Дальше также чередуем до метки. Довязали до конца ряда, убираем маркер. И тут было 3 одиночных столбика. Довязываем двойной. И теперь 6-й ряд мы будем чередовать 4 одиночных столбика и 1 двойной.
Начинаем ряд, закрепляем маркер. Провязываем сначала 4 одиночных. И двойное. Так дальше продолжаем чередовать до конца ряда. Потом останется один ряд и все. Так, мы довязали до конца 6-го ряда, чередовали 4 одиночных столбика и прибавку. Теперь будем чередовать 5 одиночных столбиков и прибавку. Также стараемся прибавки не делать друг над другом. Маркер, если необходимо. Провязываю одиночные столбики. И сейчас мне нужно сделать прибавку, потому что вот внизу у меня была прибавка. Нужно до нее также сделать прибавку, двойной столбик. Провязываю двойной столбик. И теперь только считать 5 одиночных, провязываем двойной и так далее. Так, продолжаем вязать. Не до маркера только, это последний ряд, и заканчиваем где-то за 20 столбиков примерно. И вот за 20 столбиков примерно остановились, и теперь нужно сделать плавное завершение ряда. Для этого провязываем 10 полустолбиков. Также это накид делаем, петельку, и через все эти 3 петельки протягиваем основную нить. Вот полустолбик получился. Через все 3 петельки. Так, провязываем 10 полустолбиков, прибавок не надо делать. Все, провязали 10 полустолбиков. Теперь высота ряда уже поменьше стала. Маркер убираем. И осталось провязать 10 столбиков без накида. Также без прибавок. Просто вставляем, вытягиваем основную нить и через 2 петельки протягиваем. Без накида. Все, таким образом мы сделали плавное завершение ряда круга по спирали. И осталось только сделать обвязку, чтобы края были более ровные. Сразу вставляем крючок в следующую петельку, вытягиваем основную нить и проводим ее через петельку. Петельку сразу побольше делайте, чтобы круг не заужался. Также без прибавок каждую петельку обвязываем и не пропускаем ни одной. Старайтесь, чтобы петельки были равномерные, одинаковые по размеру. Так, до конца ряда, и здесь можно сразу маркер поставить.
До этого места мы вяжем. Провязываем весь круг. Все, мы завершили ряд, довязали. Остался столбик тут один и уже переход. Можно провязать еще один соединительный столбик. Убираем маркер. И обрезаем нить, сантиметров 15 оставляем хвостик. Вытягиваем нить. Берем крючок меньшего диаметра. И нам нужно повторить вот это звено цепочки. Под следующую вставляем крючок, вытягиваем нить. Теперь нужно обратно вставить его. Вставить нить, то есть где-то в середину звена вставляете крючок и забираете туда нить. Вот повторили. Поправить немножко можно. Сейчас. Сначала прячем нитки. Хвостик, который остался, под столбиками можно, где место есть, подальше увести его. Можно вниз куда-то увести его. Под несколько нитей прячем. Можно поправить, чтобы не затягивался, сильно петля не затягивалась. Выравниваем. Выравниваем, и потом уже можно обрезать хвостик этот. Получился вот такой круг. Можно его использовать как салфетку, либо провязать больше столбиков, и будет у вас уже коврик. Только следите за прибавками. При необходимости можно увеличить количество прибавок. Дальше нужно прогладить коврик утюгом с паром, побольше воды. Вот я вязала салфетку в 3 нити двухниточного шпагата. Мне показалось, для салфетки это слишком толсто, поэтому заказ далее вязала уже в 2 нити двухниточного шпагата. И еще хочу показать коврик после стирки. После стирки джут расширяется при воздействии влажности. И, как видите, столбики толстенькие становятся, дырочек практически не видно. Поэтому, если вы хотите, чтобы были большие дырочки, то берите крючок 8, например, или 9 миллиметров. Либо, как у меня, поменьше дырочки, это крючок 6 миллиметров. Стирать джутовые салфетки и коврики можно спокойно в стиральной машинке, если позволяет размер, при температуре 30 градусов. Только сушиться будет долго, примерно сутки. Все, всем спасибо за внимание, пока!